Привет! А вы знали, что существует как минимум несколько сотен видов кашля? Стоит это записать. Зачастую, как только врач это услышит, он сразу поймет, в чем дело. Прикрепите модуль стетоскопа, запишите дыхание или кашель, держите его высоко, прижав модуль стетоскопа к лицу, но слегка, чтобы избежать кашля непосредственно на модуль. Можешь, пожалуйста, кашлять 3 раза за меня? Имейте в виду эти несколько моментов, чтобы наверняка зафиксировать кашель. Не помещайте стетоскоп прямо перед ртом. Попросите пациента кашлять не менее 3 раз. Спасибо. Теперь вы знаете, насколько просто записать кашель. Обязательно ознакомьтесь с остальными нашими руководствами. До скорой встречи!